турбота про правоохранцев, про службовцев, рыса державной политики, яка зараз у нас В бюджете страны были заложены специальные деньги на строительство и реконструкцию жилья для полицейских, гвардейцев, пограничников, работников службы чрезвычайной ситуации и, конечно, военнослужащих. В этом году больше, чем в прошлом. В следующем будет больше, чем в этом. И нам очень важно, чтобы в каждой области Каждый раз, вот мы об этом говорили сейчас с губернатором, оставался минимум один дом. На следующий год мы планируем жилье добавить жилье еще для полицейских и для пограничников. Я поздравляю всех с сегодняшним праздником. Для нас очень важно, когда есть поступательное движение вперед, когда растет заработная плата, растет социальная защита. Через социальную защиту я хочу добиться того, чтобы каждый полицейский не думал о своем тыле, знал, что дома все в порядке и имел уверенность в будущем. Чтобы росла зарплата, я очень рассчитываю, что заработная плата будет продолжать э, иметь положительную динамику для полицейских. Параллельно, чтобы росло доверие к полиции. Сегодня уровень доверия к полиции 42%. Год назад, когда мы были у вас здесь, когда я посещал область, он был меньше. Три года назад он составлял 5%. Но, например, в Норвегии уровень доверия к полиции 97%. Я очень хочу, чтобы такое время настало у нас. Убежден, что мы абсолютно к этому готовы. Мы будем оснащать полицейские силы, мы будем обеспечивать хорошим денежным содержанием и социальными условиями. Витаю вас с таким святковым днем. Вы маете вами житло. Ви маєте гарні автомобілі, який ми сьогодні вам презентуємо, маєте відповідну достойну зарплату, і суспільство вимагає від нас з вами достойно нести свою службу, охороняти громадський порядок, дотримувати, розшукувати злочинців на колег правил до суду і забезпечувати безперебойну життєдіяльність ваших міст, містечок та сел. Я думаю, що ми з вами покажемо достойний рівень, європейський рівень захисту громадян нашої держави. É o sultão, é isso

Так, вам докторика. Вам ключи. Дима, привет. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова